Всем привет, с вами я, Румастер, и сегодня мы будем делать камин в Майнкрафте. Вот такой у нас должен будет получиться. Ну, мы пока что начинаем. Так, вот, сначала мы, наверное, начнем с самого главного, сразу Незер. Получается, сюда мы сделаем решеточки. Здесь мы сделаем бетончик. Давай еще раз, 4, вот, в 4 блока. Обязательно это. Ну, не обязательно, конечно, прям супер, прям обязательно. Но все-таки в 4 блока как-то покрасивее выглядит. Потом ставим здесь вот, там вот, то есть здесь вот ставим дополнительные блоки. И берем раздатчик. Раздатчики ставим вот так вот. И вот здесь вот надо будет проставить кварцевую колонну в 4 блока. С двух сторон. Так. Вот. Теперь мы берем механизм, приступим попозже. А пока что мы берем у нас... Так, но мы должны будем взять... Здесь вот закроем, чтобы не мешало все это пространство. Так, мы берем с первого у нас, получается, ступеньки вот так ставим, а потом уже вот так вот ставим плиты. Вот у нас и готова половинка постройки. Теперь мы должны будем вот здесь вот бетоном проставить, получается, стены. Сейчас скажу, вот здесь вот, да, вот здесь вот, и еще вот здесь. Ну, для красоты это все делаем я. И начинаем вот здесь вот ставить рычаг. Рычаг ставим. Потом идем к задней части. А здесь мы ставим вот так. Потом мы вроде бы должны были бы... Нет, вроде бы, как я там сделал. Да, я вроде бы двойные ступени делал. Я должен был совсем наоборот что-то сделать. Ну, наверное, думаю, и так пойдет. Вот так вот. Так, здесь вот ставим любой блок и проводим. Здесь мы должны будем убрать, конечно. Можем вот так сделать, в принципе, смотрите. Вот здесь мы, то есть, поставим, получается, ступеньки перевернутые. Вот так вот. И здесь поставим плиты. Ну, мне кажется, так даже лучше получилось. Поэтому дальше идем. Получается, мы сейчас делаем последнюю вещь. Мы берем наши огниво. Все сюда выкладываем. Сюда ставим огниво. Потом сюда ставим это огниво. И последнее сюда. И все. Пока что. И теперь вот такой у нас камин получился. Прикольный. Ну вот здесь вот мы включаем рычаг. И вот. Вот он, наш камин рабочий. Мы можем, вот, допустим, прийти, допустим, мы уходим. Можем здесь погреться. Ну, включается он очень трудно. Дальше сюда нажать. И здесь 3 блока здесь поставить. Ну, не знаю. На компьютерной версии все так нормально работает. Но здесь приходится так вот собирать. Ну, такой вот хороший, прикольный каминчик получился. Поэтому обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока, до новых встреч.